случилась довольно-таки необычная ситуация. Я немного приболела, и поэтому уже 2 дня нахожусь дома. Но мне нужно что-то кушать, и так как я живу одна, мне необходимо было выйти в магазин. Я пошла в магазин, естественно, я была в маске. В магазине у меня случился приступ кашля. Одна из покупательниц была явно этим недовольна и начала высказывать мне свои претензии. Дабы не развивать конфликт дальше, я решила просто ее проигнорить и проследовала на кассу. На пути к кассе ко мне подошел администратор и попросил удалиться меня из магазина, сославшись на то, что я создаю опасность для окружающих людей. Я столкнулась с этим первый раз, поэтому я не знала, что делать. Естественно, я оставила корзину с продуктами и просто ушла из магазина. Скажите, пожалуйста, были ли правомерными по отношению ко мне действия администрации магазина?